поставь лайк, и тебе обязательно выпадет Лего. Всем привет! Вы находитесь на канале SandyY. До конца еще сам не выучил, только сегодня создал канал. И сегодня мы с вами будем пробовать, пробовать, как звучит персонаж из игры Brawl Stars Spike. Попробуем мы в трех мелодиях: Wood, Block, Clef и Cowbell. И начнем. Первое это Wood Block. Так, в комментариях напишите, какая вам понравится мелодия больше всего. Может, вообще никакая не понравится. Так, вторая. Пробуем. Вторая, мне кажется, похуже была, чем первая. Ну и напоследок пробуем, какая у нас третья. Так. Спайк у меня получился не очень, конечно, красивый. Вообще глаза не похожи. И вот рот как-то. Но, тем не менее, хотя бы можно определить, что это Спайк. И третья мелодия слушаем. И третья мелодия чем-то похожа на первую, но все равно. Мне понравилась лично самая первая. А какая вам понравилась, вы можете написать в комментариях. А если тебе понравился ролик и ты хочешь следующего выпуска с озвучанием персонажа Brawl Stars, то поставь лайк и подпишись. Всем пока.